Так, так. И опа, выхожу из костюма и ломаю его. Ломаю. Я сказал ломаю. Ломаю. Ой. Еще один заспа. Получайте. Все. О, всем привет, ребята. Не такое обычное приветствие, самое необычное. И сегодня, как назло, дождь, да. И знаете, что-то поднадоело. Моя кузница, да. Надо бы ремонт сделать. И, давайте сначала сделаем побольше сундуков. Дэнс. И еще больше сундуков. Так, вот это мы берем. Ставим. Так. И вот сюда, вы думаете, не будет открываться? Опа. Так, убираем печки, верстаки. Убираем мой секретный сундук. Вы, возможно, не знаете, но у меня есть секретный сундук. Я это потом верну все из креатива. Да, я так умею. Так, знаете, надо как-то заменить камень снаружи. И я предлагаю, вот так сделать. Так же красивей, согласитесь. Моджанг, если вы слушаете, то есть смотрите это видео и сейчас переводите это, пожалуйста, почему вы не добавили вот так вот? Правда же красивей. Так. Так. Не, ребята, это Pocket Edition. На что вы хотели? Тут эти команды все не работают с топориком. Лучше я отключусь пока и вернусь к вам, когда все будет готово. Блин, так даже лучше выглядит в разы. Все, я сейчас вернусь к вам. Вот все готово. Как бы, да, вот, можете все осмотреть. Ну, кроме внутри пола. И вот эту вот штуку предлагаю заменить на одну правильную штуку. Там типа, это типа как наковальня. Типа там вот эти мечи всякие, лава, мечи. А я предлагаю на настоящую наковальню. Не могу это правильно высказать, но смотрите, уже красивей. Не обращайте внимания на дом моего друга. Просто он сгнил уже. И вот так давно здесь не было, что грузовик его обратно привез. Кто помнит, его здесь не было. Почтового ящика. Снова поставили. Видите, тут раньше трава была, а теперь вот здесь прям... да. И он сгнил в это время, где он стоял на штрафстоянке домов. Да, это такое бывает в Майнкрафте, если долго не заходить в мир и не играть. Ну, если это, конечно, ваш мир. Вот это мой мир, а я каждый день почти захожу, а мой друг нет. Он вот так вот сгнил, видите, эти доски, это от дождей, где он там стоял без крыши, вот это вот все. Вы думаете, эти черные доски намокли? Не, вот это вот сгнило. Ну, они немного темнее вот здесь из-за того, что дожди, не высохло, все дела. Вот чердак себе целый. Короче, не будем забивать внимание на этот дом, да. И я собираюсь поменять забор. Эти, которые мою крышу удерживают. На вот такие вот доски, да, вот такие доски, я собираюсь их заменить. Ну, согласитесь, этот камень и это смотрится гораздо лучше, да. Пол у меня дома я собираюсь заменить на... С кем ты разговариваешь? Я снимаю видео на YouTube. Это был сейчас наш этот, как его,
Андрей, да, это Андрей. Он делает нам новую кухню. Короче, я уже рассказывал про новую кухню в одних из прошлых видео. Так что, ребята, ставьте лайки. 3 лайка. Давайте 3 лайка наберем, и я покажу новую кухню. Офигеть, смотрите. Да, так, смотрите. Я хочу... Мое любимое, так сказать, дерево — это береза. Давайте так, что возьмем это и это. Довольно сложноватый вопрос. Давайте сейчас так сделаем. Мне кажется, вот эти вот опоры. Возьму-ка я. И это... Ну да, конечно же эти. Да, так. И все доски мы еще заменим на березу. Береза моя, мой любимый этот. Ой, я тут забыл поменять. Так. Срочно тревога. Я тут некоторые камни я не заменил. Ну, здесь уже, да. Так, ну, стекла я не собираюсь менять. Нафиг мне это надо. Они и так красивые. Как они могут красивые, если они обычные? Так. Так, вот это. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ага. Так. И вот так. Нет, не. Я криворукий. И я еще немного тупой, потому что я мог запись на паузу поставить и за кадром все это сделать. Ай-яй-яй. Ну, я собираюсь двери не менять, как бы. Нет, тоже поменяю. Ю-ю-ю. Так, да. Угу. Вот это я тоже поменяю. Не, блин, слушайте, гораздо красивее и ярче стало. А вот это я, пожалуй, тоже заменю на вот так. Дверь березовую, как я уже говорил. Так, ага. Так. Ага. И есть у меня тут компьютеры, шпуктеры, муктеры, нет. Знаете, что я еще собираюсь делать? Я собираюсь сделать электрический свет. Ну, согласитесь же, уже как бы 2021 век. То есть год, да, извините, год, вот. И нужно качественное освещение, без рычагов. Давайте-ка вот в этот угол, прям сюда. Вот здесь так темно, а теперь светло, да. И давайте еще чего-нибудь-то возьмем. Ну, для декорации книжки, я думаю, их... Жаль, нет книжек разных цветов. Я бы их здесь вот так вот поставила. Здесь нельзя. Тут иначе места будет мало. О! Нет, так будет тоже места мало. Спасите, караул. Тут всегда теперь места мало будет. Так... давайте не армстенд. Нет, это слишком быстро сломается. Это что такое? Ладно. Ну, давайте добавим эту компостер. Да, компостер. Вспомнил. Давайте на мои грядки это добавим. Это можно сюда. Вообще-то на огромной грядке одна такая, но будет 2. Давайте на каждую грядку. Так, даже если я здесь не работаю, жить вам будет удобней. Так, и еще там была одна грядка, там. Да, вот она. Знаете, мне как-то не хватает. Вот Маджанг, еще одно
Слово, почему вы здесь вот стекла не добавили? Это же гениально. Так. И давайте зайдем. Ну, смотрите, тут как-то пустовато, согласитесь, ни печек, ни верстаков. Но печки не надо, они и так выглядывают, и можно их как бы не использовать, потому что их нельзя. Это самое... Ну, я думаю, можно... Сюда. Ну да, сюда. А что еще делать? Я бы заполнил полностью вот эту вот каменную плитку полностью до единой. О, мой бог, как это смотрится. Так. О. Ну, вы можете самый огромный бункер сделать, если здесь прокопать, но я так делать не буду. Кто хочет, чтобы я построил бункер, ставьте лайк. Ну, спуск будет не секретный, я чисто не умею это делать. Даргас это может. Подписывайтесь на Даргаса. Даргас прикольный ютубер по Майнкрафту и... Вы можете тут еще таблички на Shift, кстати, разместить. Типа, и потом в рамку ставить предметы, типа, что там внутри будет. Угу. И вот сюда... Не, лучше другую. О, вот это красиво. Еще колокольчик, типа, если кто-то пришел, будет звенить. Работает? Да, работает. Так, чтобы еще добавить такого? Кровать для друга? Не, мало места будет. Так давайте просто на все нажмем и будем искать. Не, ну я, конечно, ничего не понимаю, что еще, так сказать, добавить. Ну, не знаю. Цепь. Что? Ура! Наконец-то разработчики добавили в нашу версию, что вот так вот с цепью можно играться, если это игрой, конечно, можно назвать. Так, теперь такие гениальные идеи будут, как мост. Но это все потом. Теперь у меня фантазия заиграла на другое. А вы скажете, местостойка? Нет, это обязательно должно быть. Давайте... Ну, чтоб с другой стороны дома нельзя было увидеть. Вот сюда. А что, неплохое место. И на улице поиграешь. Да и с другой стороны дома я имею в виду, что вот здесь прохожие не видят. Да здесь отличное место для мусорок. И нет. Ну ладно. Советую добавить коврик. Ну, лучше шерсть, а то если вода, пустяки. Ну, не пустяки, а то... Давайте какой-то радужный такой. В полоске и в клеточку. Так, давайте-ка... Не, под сундуками это тоже надо, а то как? Синий, зеленый, желтый. Синий, зеленый. Так. Ну,
Ну, давайте так, да. Давайте еще вот здесь так добавим. Типа ты заходишь и такой... А здесь надо тоже добавить. Фух. Так. Ну, на этом все, ребят. Спасибо за просмотр. Вот так я улучшил сегодня мою кузницу.